Так, подъехали на первое препятствие. Ручей. Погода сегодня ближе к нулю. Снег тяжеловатый. Речка. Ручей вообще не замерз. Придется сейчас здесь пропиливать. В том году я тоже сюда сунулся, провалился, но выехал еле. Еле еще с санями. Здесь так-то не глубоко. А потом накатывал вот там. Но там снег было существенно больше. В этот раз снега маловато. Ну ничего, сейчас пропилимся, кусты накидаем. Снега, да. Вот так вот. Здесь проедем. Да поедем дальше. Так, проехал я через ручей этот. Там чуть-чуть побуксовал. Сани уперлись в кусты подпиленные. Ну, здесь нормально. Тут узко. Ветки накидал, снег повис. Спокойненько проехал. Не проблема. Так что как-то так. Пробили. Сейчас тут через 4 километра еще один будет ручей. Ну там может подмерзло. Посередине-то навряд ли, конечно. Но там справа заговариваюсь уже. Справа объезд есть. Может он подзамерз. Нет, придется тоже накидать. Ну, в принципе, работа-то 10 минут просто. То, что очень-очень-очень-очень жарко. Сейчас попьем чай и двинем дальше. Здесь сейчас болото будет. Но оно уже нормально. Мы сегодня проезжали. Там в нескольких местах только проваливались. На буране без проблем проедет. Так что как-то так. Продолжаем. В общем, подъехали мы к речке. Стой. Тут вот совсем открыто. Перекат. Нам надо тут спуститься и там забраться. Сейчас возьму топорик. Простучу. Можно спускаться, нет? Будем надеяться, что можно. Потому что если нет, то значит ехать домой обратно. 45 километров. Но нет, я уверен, что все будет нормально. Но все равно проверю. Топорик возьму лопату, подкидать снега для съезда и для заезда. Так что попробуем. Волки находились прям много. Лед толстый, но под снегом вода.
Сейчас накидаю здесь снега. И под тот бугор нам надо заскочить. На льду слуз сантиметров 5. Так что надо будет проскакивать как-то поле, чтобы не намерзло на сане. Так, здесь мне хватит, что санями прикатаю, потихоньку спущусь и поеду туда. Накидал, еще чуть подкидаю, попробую сюда выехать, сани оставить, если сильно не провалится в слуз. Катнуть без саней, потому что сани тяжелые, килограмм 150, наверное, 200 в общей сложности, наверное, килограмм по 200 будет. Там аккумуляторы и бензин, и в общем на 8 дней провизия. Вот. А бугор здесь на камеру скорее всего не видно, но я врать не буду, градусов наверное под 40-45, наверное, такой. Вот, если здесь подкидаю и попробую пробить. Так, как вы, наверное, видели, я груженный не заскочил. Сани сильно тяжелые. Задом съезжал, еще и лед проломил. В общем, что какой мой план действий? Я подкидал еще снега. Сейчас отцепляю сани. Заскакиваю наверх. Останавливаюсь там. Подтаскиваю сани. У меня есть стяжка. И просто на стяжку оттуда сверху я ее сани-то уже затащу без проблем. Так что будем пробовать так. Вон, собака уже уселась, говорит, давай уже. Поехали. В избушку осталось нам тут 4 километра. Так что как-то так будем делать.
Ну что, таким способом затащили сани. Сейчас подъеду, зацепимся и поедем дальше. Всем доброго дня. Сегодня у нас второй день в тайге. Вчера приехали, устали очень. Ехали 6 часов, хотя обычно это занимает 2,5-3 часа. Снег был сырой, снега где-то по колено. Снег сырой, ручьи не замерзшие, пришлось застилать. Сами видели вчера на реке, пришлось повозиться. Часа, наверное, полтора покопать. Все это еще в температуру под 0 градусов. Все умаялись, приехали, отдыхали, сходили там в баньку, приготовили покушать, отдыхали. Сегодня поехали пробить круг. Здесь километров, наверное, около 20. Проехали километров около 7-5 километров где-то проехали. Видели глухаря, следов. Очень много лосиных и волков в этом году очень много. Видимо, за лосями пришли следом. Погода сегодня хорошая. Вчера было 0, сегодня уже минус 13. Сухо. Вообще ехать здорово как бы. И снежочек не такой, ну, не сырой. Не прилипает все это. В общем, сегодня сделаем кружок. Посмотрим вообще, кто ходит, кто не ходит. Здесь в наших районах из людей вообще сейчас никого нет, никто не захотел пробиваться первым, потому что это надо и мосты строить, и застилать на речке. Ну, в общем, мучиться надо. Я, как обычно, первый, но ничего страшного, пробили, слава богу. Вот. Будем бить круг, там видно будет. Так, подъехали мы здесь на ручей. Надо посмотреть. Хотим на днях съездить на рыбалку. Здесь идет река основная. Здесь ручей проходит, в нее впадает. Нам надо как-то попасть за ручей, подняться наверх и влево. Там хороший плес большой. Вот хотим порыбачить. Проехать мы не сможем. Ручей вообще не замерзший. Печально. Печально. Будем рыбачить и себя пробовать. Да. Льда нету. Морозов не было сегодня, вот такой денек. Минус 13, так чуть ли не дожди шли. Как-то вот так вот.
Всем доброго времени. Сегодня у нас третий день, как мы в лесу. Вчера пробили круг малый. Была погода хорошая, до 20 градусов, градусов 15, наверное. Приехали, позанимались кухней, там врезали умывальник, печку, поставили рукомойник. Вот, сегодня, завтра, ну как будет настроение, будем делать, закрывать нижнюю часть и делать шкафчики, дверцы. Сегодня хотели ехать на большой круг, ну пробить большой круг, но погода сегодня минус 30. Решили, что нафиг морозить, а лучше денек другой отдохнем. Вроде как по интернету мы смотрели, там вроде 2 дня будет по 30 градусов, потом будет снегопады и градусов 20 вообще самый раз, как говорится. Вот. Сегодня решил сходить на болото. Здесь получается прям выходишь из избушки и в ту сторону 4,5-5 километров болото. Шел, километра 3, наверное, прошел. В бугор поднялся здесь и нашел место. Видимо, изба здесь раньше стояла. Потому что вот труба, там печка. Я ткнул. Так, сруба даже и не видно. Был он, сгорела она или сгнила ли. Надо будет сюда летом прийти посмотреть. Я нашел, шел, смотрю, трос натянут поперек. Между елками, может, сушили сети, я не знаю, хотя здесь до речки 3-4 километра, но в принципе, почему нет? Пройтись можно. Здесь и волока были, как бы, может, где-то старые проходы есть. Вот. Осталось не так далеко до болота. Сейчас дойду, попью чай. А так не видно ни следов, ни рябчика, ни глухаря, вообще никого не было. Мне интересно было посмотреть, есть на этом бугре что-нибудь. Ни волка, ни лося, никого. Вообще в лесу тишина. Морозно, идти хорошо, приятно, не жарко. Так, подошел к болоту. Оно небольшое такое идет, в форме сердца. Ответвление уходит туда, влево. Как бы дальше, там соединяется с другим, но в общем-то все одно. Такое. Погодка шикарная. Морозно. Ну, 30 градусов. Я выходил. Такая вот красота. Солнце зимнее. Собака у меня где-то подотстала. Сейчас слышу, гавкает. Попью чайку. Да выдвинусь обратно. Погодка, как я сказал, шикарная. Идти приятно. Не жарко. Дышится хорошо, сухо. Снег только вот под елками накапал. Льдинками прям такими. Вот я сижу, показывал сейчас след лосиный. Но собака гавкает, я не понял. Птицу. В любом случае птицу, потому что на белок, на пушнину он у меня не научен. Я как-то не занимаюсь этим. На лосей он по-другому гавкал, если было бы лось. Скорее всего птица, но что-то он погавкал и перестал. Может,
улетел, глухарь или кто-либо, но по дороге никого не видел, даже следов не видел свежих. Тропы вот тут вот по болоту зайчьи такие хорошие. А так птицы почему-то в этом районе нет. Хотя птицы в этом году вот именно сейчас в это время достаточно много и следов, и самой птицы видел, как бы глухари летают, рябчики. Хотя осенью было почему-то мало.